что нету. Что посмотрим? А с лесным мы уже делали. Он сказал, делайте с морскими. Какое мы делали с лесным? Он сказал, делайте с морским. Там по литературе она сказала, типа, тут... Она сказала, можете выучить, можете просто пересказать. Ой, что? Ты, конечно, просто прочитаешь. Я, конечно, выучу. Уж там уж легко. Вот мы сегодня с тобой будем писать под диктовку пословицы. Баба. Б. У нас понедельник. Диктант. Ну что писать? Иди сюда. Я тут. Вот тут какое слово написано? К большому. Большому терпению. Это что такое? Терпению. Так. Терпению. У тебя написано? Терпению. Терпению. Куда торопимся куда-то? Никуда я не тороплюсь. Всегда вот это. Все. А что тут две буквы П написано? Это как бы... Что как бы? Вот это как бы... Иди сюда. Не пойду. Иди сюда. Не пойду. Иди сюда, Да не сказала. пойду я. Что ты там увидела? Слово красивое. Вот это что? Печево. Печево. Иди сюда. Ну печево и что? А тут что? Чего? Исправляй. Что-то Женька не звонит. Ну, 3 часа. Так я бы позвонил, сказал, не надо старой никуда ехать. Я машину в гараж поставил. Рейсы, блядь, поездки эти, блядь, по неделям где-то сидеть. Ты неделю дома тут сидел. Неделю целую. Что ты тут заработаешь? Так, значит, под диктовку пишем. Так, а тут что у тебя? А тут что, не надо ничего рисовать? Да там ничего не надо. Московская фабрика что это? Пищевая промышленность? Чего вдруг? Я в ГГЗ нашел. А, да, вот оно что. ГГЗ.
наша? Ткацкая фабрика. Terrorists win. Английский не задали. Чё? Не задали. Почему? Потому что был, как это? Как он называется? Контрольный вопрос. Юля, ты сам туда вышел, потом что-то ноешь. Даня занят. Terrorists win. Оторваться не может. А что ты отложила книжку? Читать будешь? Я завтра не буду. Давай. Будешь я буду. Что? Кто так пьет? Terrorists win. Все зеленые слил, да? Все жрабы. Что два было? Крыша, блин, такая. Я, кстати, видео записывал. Что видел? Видео записывал. Видео! Лень тупой. Кто? Я, кстати, видел за письмо. Я говорю, кстати, видео записывал. Я говорю, что? Видео. Ты говоришь, кто? Где ты кто? Что я записывал? Кто? Я говорю, я видео записываю. Кто? Кто? Когда? Когда? Захотел я так. Когда ты увидел, что записал? Я записываю, сейчас дура ты тупая. Зачем? Ты дура? Захотел так. Когда я последний раз уши чистила, скажи мне. 15 лет назад? Я тебя спрашиваю, кто? Захотел Так так. я говорю, я видео записываю. Ты говоришь, когда? Кто? Записывают в настоящее время, лень. Ну, а у тебя одно спрашиваю, ты мне говоришь совсем другое. Я тебе говорю, кто видео? Ты спрашиваешь, кто видео записывает? Я говорю, я. Когда? Кто? Тем. Куда ты, блокодельник? Вы слышите, вы не охренели? Это не охренели! Тимур, ты бух.
Не знаю где. Ты на мой канал подпишешься? Я, короче, буду монтировать видео, там у меня интро есть, я потом покажу, там прикольное. Когда играть, Ну что снимаешь? стендовчик, конечно, союзники, когда. Канал. Канал. Я еще даже не создал, короче, что видео записываю. Что забыл, монтировать надо будет, типа там. Когда будет 10 тысяч просмотров, да? Лайк. Подписчиков здесь. Ты миллионы. 2 миллиона еще. Как эпизоды Китая. Counter-terrorists win. У нас возле дома уже асфальт. Что? У нас возле дома мама ваша говорила асфальт. Да. У нас? Около дома у вас даже дрова. Там южная сторона. Конечно, потом это... Какая-то музыка, типа, сделать, знаешь, какая, типа, не знаю, тут голоса, типа. Султанамид. Вольтанамид летит кою в кою. Counter-terrorists win. Bomb has been planted. А зеленый вкуснее. Или будет кисло. Bomb has been planted. Кислинка. Там было 2, я все съел. Bomb has been defused. Counter-terrorists win. У меня вот ник слипается.